Ну вот сейчас телевизор ровно стоит. Осталось верхушку приподнять. Вот следы предыдущего ремонта. Здесь рассверлено. Мы видим, что фару подвинуть можно было. Здесь вот кусок приуварен чего-то непонятно. Вот эти вот под закладную проточный, проварен. Не пойму, что здесь делали. Удлиняли телевизор, короче. Вот тут не видать. Тут шов сварочный идет. Кусок чего-то сюда приваривали. Это отпущено. А вот лопина. Так вот все оторвало нахрен. Упала. Че еще? Чтобы сделать развал, сабли вот эти шайбы убирали, чтобы колесо сместить как можно ближе к переду. Я сюда 3 шайбы пока навесил. Когда собирать буду, померяю по той стороне, чтобы было идентично. Да, эта сторона была на 1,5 сантиметра, как я и говорил. В салоне. Здесь вот что-то вареное уже. Латка какая-то стоит непонятная. Напомню, машина 9-го года. Хреново видно.
Уровень ровно посередине стоит. Здесь посередине. Здесь, как мы видим, тоже строго в середку. И там бьет на задний этот. Тоже посередине, короче, вы поняли. Вот он лучик идет. Его не видать нифига. Еще капотик сместить в ту сторону туда. Ну, в принципе, наверное, все. Пошел дальше работать, отсверливать. Накидывать морду. Будем работать дальше.